Всем привет, меня зовут Матвей, и вы на канале Матвей 4801. И мы играем в Roblox, и у нас запускается игра. Каждую секунду твой возраст становится старше. Вот, нам уже 60 лет, уже 62 года, и мы стареем. Тут вообще кому-то 200 лет почти. На коляске сидит. Давайте пока легенькое пройдем. Пока... Ой, не легенькое, а лабиринт. Сюда нам точно не надо. Это тупик. Так. Я уже паучка. Мне уже 100 лет. Это юбилей. Сюда куда-то. Ничего не понимаю. Просто иду в ту сторону. Так. Ой, я уже на колясочке. Это тупик. И туда. И тут. Я заблудилась. Куда же тут идти? Я уже в маске. Я тут 100 лет уже. Это что за скрин? Боже. О, сюда. Ура. Я пошел. Так, я уже старенький, давайте вызовем. О, смотрите, я маленький бэйби теперь. 5-6, уже 7 лет. Вот, я уже столько. Быстрее. Я пока сделал много кликов. Ну кто кликал? Короче, сделал я немного кликов, и тут присоединились люди. Кому-то уже 300 лет. Пусть они кликают, а я награду буду потом заберу. Опа. Сколько тут надо? Да блин. Ладно. Сколько там? Для это пройдет быстро. Тут уже немного кликов осталось. Нет, я не кликаю. Ладно. Посмотрите в другую. Уха. Мне уже 240 лет. Я вот такой. Куда я пусть? Там покликаю. Мне 250 лет. Я уже без коляски.
Не спрыгнет куска, снег как чистый лист. Фай, размытый куска. Блин. Снег как чистый лист. Ну, я тогда знаю, какой правильный. Вот этот. И вот этот. Вот этот и вот этот. Мне уже 300 лет. Давайте сделаем возрастку. Все. Побежали. Быстрей, быстрей, быстрей. Ух ты ж, ё-моё. Все много. Мне уже 40 лет. Все много. Ой, немного. Нет. Ура! Все, 70 лет. Я не доживу. Сколько? Одна победа. Быстрее. Сколько? Ну, я могу. Нет. Я не прошел. Ну ладно. Да иди нафиг. Ну, на этой ноте я хочу с вами попрощаться. Всем пока.